Всем здорово, мои друзья-подписчики, с вами снова я, Виктор Апокалипс Go. И наша сегодняшняя тема — это разведение костра, как вы можете заметить, в зимнем лесу. Да, понятно. Итак, как видите, сегодня вышел немножко на природу. Как вы уже видели, мое первое видео, я показывал вам свои товары, точнее не товары, а снаряжение для выживания. И с помощью этого снаряжения я сегодня вам покажу, как развести костер в лесу. Итак, первое, что нам нужно сделать, это добыть бересту. Собственно, что такое береста? Это кора березы. Вы уже по названию, наверное, уже все догадались. Вот. Для начала мне необходимо собрать бересту. С ближайшей березы, вот показываю, ближайшая береза. Вот, да. Сейчас я с нее наберу себе бересту. Но опять же, на ней бересты может уже не быть, потому что уже некоторые люди здесь ходили и обирали. Да. Все-таки немножко еще бересты осталось. Можно ходить и обирать с других деревьев, соответственно. Сейчас соберу то, что осталось здесь. Да, ребят, это никакое не браконьерство, это нормальный процесс. Так сказать, человек собирает бересту. Береста очень быстро у березы восстанавливается, так что это все нормально. Тут уже бересты практически не осталось. Иду к другому дереву. Вот, например, там, видите, это поваленное дерево. Точнее, не поваленное, а срубленное. Я, конечно, могу к нему подойти, но потому что, видите, тут сугробы. Да, здесь сугробы. Так что иду к другому дереву, более доступному, так скажем. Но если вам все-таки нужно пройти к тому дереву, не знаю, видели вам, показываю, как проходить через сугробы. Видите? Делаем вот так. Это если у вас водонепроницаемая одежда. Но если у вас одежда не водопроницаемая, как в моем случае, нужно пробираться в полуприседе. Да. И доходить до березы. Еще один урок выживания, ребят. Старайтесь не ходить в сугробы, чтобы вам не намочило вашу одежду. Потому что мокрая одежда очень долго сохнет, как мы все знаем. Собираю бересту. Продолжаю. Да. Береза, как видите, уже старая, так что бересты на ней хватает. Опять же повторяю, береза старая. Да, вот. Так. Сейчас я немножко покажу вам, собственно, какие глубокие сугробы, чтобы вы увидели своими глазами. Смотрите, вот показываю. То есть, видите, да? Не знаю, видно ли вам. То есть, вы видели, как глубоко корни? Да. То есть, уже появляются сугробы, так как, сами понимаете, я живу на севере, так. И снег тут появляется гораздо раньше, чем понимаете, где. Соберу еще немножко бересты. И пойду собирать сухие палочки и веточки. Также я вам забыл сказать, в чем, собственно, разница разведения и добычи огня. Добыча огня — это когда ты, допустим, пользуешься огнивом, и у тебя, допустим, нет ни спичек, ни зажигалок. То есть все, только огниво, пускающие искры, да. Блин, уже начинаю устаивать. Ради вас я выхожу в лес. Чтобы вы понимали, все ради вас. Сейчас еще попробую поискать, если там еще какие-нибудь дорожки. Нет. К сожалению, ребят, придется нам идти
вон туда вот, чтобы мы могли как бы найти удобное место для разведения костра. Ну что, ребят, пробираемся. Пробираемся сквозь снег. Еще один факт, ребята. Если вы идете в зимнем лесу, находите вот такой след, идите по нему. Это поможет вам, ну как бы понимаете, это поможет вам не проводиться. Так. Сейчас. Блин, нужно еще найти место, где можно расти костер. Так. Получается, иду туда. На место, где можно растить костер. Почему я так сильно дышу? Потому что уже немножко устал. Вы думаете, это легко пробираться через сугробы? Нет, это не... Нет, ребята, это совсем нелегко. Ты проваливаешься, потом поднимаешь ногу. Плюс еще тебе нужно силовыми усилиями все это делать. Да, так что, ребят, выживание в зимнем лесу это не так просто, это непростая задача. Еще место пикника. Так. Я даже не знаю, где можно загрузить костер. Можно надо попробовать. Только сейчас беру все свое собранное, чтобы не мешало. Все, теперь будет идти немножко легче. И что, и немножко сильнее, чтобы отдохнула на правая рука, которой я держал штатив. Ребят, я сразу нашел, конечно, место, где можно разводить костер. Так что я пока где-нибудь попробую закрепить камеру и немножко окопаться, чтобы было поменьше снега. Ну, конечно, сейчас будет немного нудный процесс. Так что попробую сейчас где-нибудь здесь закрепить камеру. Вот здесь, например. Блин, так бы еще не упала. По-моему, нет, камера не двигается. Так. Так, ребят. Достаем все, что мы собрали, успели. И достаем лопату. Я достаю большую лопату, чтобы там немножко ускорить процесс. Ну, вы помните, я уже ее показывал в предыдущем видео. Вот, она мне неплохо послужила. Почему служила? Она еще долго будет служить. Это что, качественная, российская. Это вам не американское дерьмо. Вот, сейчас приступим к откапыванию. Ну, может немножко перемотать видео, чтобы вам было не так скучно. А я пока начинаю капать. Эх, люди.
Вот смотрите, я только начал копать, смотрите, что нашел. Пенопласт. Ну ничего, ребят, даже в этом есть небольшие плюсы. Если мы немножко вот расчистим бревно, я тут просто нашел бревно такое повальное. Сейчас мы его немножко расчистим. Так что, ребят, даже если вы видите в лесу вот такой вот мусор, ничего, ребят, вы можете его повторно применять. Как в данный момент я сделал себе сидушку. Опять же, вы можете перемотать видео, чтобы не видеть такого нудного процесса. Ну, немножко расчистил. Сейчас немножко. Блин, не отряхивается. Ну ладно, ничего. Сейчас. Ну, сейчас я ее сложу, на ней не очень много снега. Снега на ней не очень много. Ребят, вон там проходит семья. Так что сюда, то есть кадр, да. Больно-то не обращайте внимания. Ну и, собственно, немножко подальше пойду. Ну и, собственно, то, ради чего мы, собственно, и вышли в лес. Разведение костра. Так, чтобы развести костер, нам понадобится уже знакомые вам то, что мы насобирали. Так. Так. Моя ошибка, заранее не подготовился. Моя ошибка, ребят. Посильнее не садись. Вот, смотрите, ребят. Вот сейчас, чтобы вам лучше было видно, я немножко наклоню камеру. Вот, чтобы вам было лучше все видно. Вот, собственно, смотрите. И, собственно, вот, собственно, то, о чем мы здесь вообще. Смотрите, ребят, мы берем бересту, которую мы уже заранее собрали. Наверное, но мне попались довольно-таки большие куски, так что мне долго мучиться не придется. Ребят, запомните, я взял с собой газовую горелку. Чтобы более быстро развести костер. Смотрите. Ребят, подождите, поправить лыжи. Что вы, не поняли его. Топим снег. Немножко подтопил снега. Блин. Вот смотрите. Мы... Блин. Тяжело, конечно, снимать. Здесь вам видно, ребят. Так, теперь нам нужно немножко сухих палочек и веточек.
Немножко и плачет, да. Вот. Так. Топор. Блин, ну вот, камера уже упала. Блин, ребята, у меня, конечно, извините, но я уронил камеру. Ну, так, ребят, я надеюсь, вы не очень не обидели, что я уронил камеру и выложил вам кадр. Ладно, ребят, я, короче, как-нибудь вот так сейчас закреплю камеру, чтобы она уж точно не упала. Или вот так даже. Ну что, ребят, будет не такой же, опять же, урок. Нужно крепко закреплять свое снаряжение. Это чистая бумага. Ну и, собственно, приступаем к самому разведению костра. Смотрите, ребят, вечная спичка. И сейчас попробуем разжечь костер.
вот, ребят, я развел уже костер немножко. Так, немножко уже развел костер. Короче, ребят, я с собой специально сделал горелку. Ну вот, ребят, соответственно, я развел костер. Сжёгся, блин. Ну вот, ребят, собственно, я развел костер. Ну что еще сказать, ребят? Ну, в общем, видели вы, как я развел костер. Ребят, почему я развел в газовой горелкой? Потому что у меня в вечной спичке закончился бензин. Да, у меня такое бывает. Потому что я, козел, забыл его зарядить. Ну, в общем, ребят, кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И, ребят, помните, в прошлый раз я был в маске. Так вот, короче, как я, соответственно, выгляжу без маски. Вот на мое лицо без маски.
Но, ребят, я еще немножко посижу у костра и погреюсь перед тем, как уйду домой.
что, ребят, ну, я считаю, у меня видео достаточно таки удалось. Ну, я надеюсь, идет вам понравилось это видео, как я развел огонь. Ребят, изначально это видео я не так планировалось сделал, потому что я планировал разойти с помощью этой моей вечной спички, но так у меня закончился бензин, я не стал это делать. Так что, ребята, вы меня, конечно, извините, я, конечно, с собой специально взял газовую горелку. Ну и вот, ребят, если вам понравилось, ставьте большие пальцы вверх, подписывайтесь на мой канал. А я... А я с вами прощаюсь, ребят. Не забывайте, что с вами был Виктор Apocalypse Go. Ну, в общем, всем вам удачи. Пока.